Параграф 18а или голубая карта для специалистов с профобразованием. С вас ничего не надо, просто будьте в курсе. Если ты из Украины, о боже мой, неужели на меня такие люди подписаны, и сейчас находишься под временной защитой в Германии. 24 параграф. О май гад. Соответственно, параграф 18А это просто один из лучших вариантов, который стоит рассматривать, если ты под него подпадаешь. Ведь это разрешение на проживание для специалистов с профессиональным образованием. И тут важно учитывать, речь не про университет, а именно техникум, колледж или пТУ. Главное соблюдать условия. Условие номер один. Диплом должен быть признан или приравнен в Германии. Приравнивание, приравнивание кстати, ремесленных чаще всего делает ХВК, что я и рекомендую вам делать, если вы ремесленник. В остальных случаях можно обращаться в ИХК, в принципе. Второе. Нужен подписанный, подписанный, подписанный контракт или официальное предложение о работе. Ну, я думаю, у тебя оно уже есть, если ты смотришь это видео. Если нет, успехов в поиске. И работа должна соответствовать твоей квалификации или же твоему образованию. Если ты выполняешь все эти условия, по закону тебе обязаны выдать ВНЖ. Представляете, обязаны. И по деньгам нужно показать, что можешь себя обеспечивать, это примерно 900 евро чистыми плюс оплата аренды жилья. В случае, если тебе 45, плюс, нужно 4427 евро. Но есть ремарка что минимум по зарплате это когда ты только подаешься и приезжаешь в Германию но когда ты уже здесь на это часто закрывают глаза соответственно до, 40, до полных 45 лет в целом намного проще и язык в этом случае по закону не обязателен в плане языкового сертификата представляете и кстати как раз 18 а кажется получал зубной техник с ними недавно видеоролик относительно публиковал так. В общем, не парьтесь, вариантов много, с 1 по 5 мая будет большой марафон для украинцев в Германии, в Телеграме есть регистрация, участие бесплатно.